гуляли с тобой по вечернему городу. Я говорил тебе «эй», а ты говорила мне «ну» и пожимала плечами. Я пытался размахивать руками. Знаете, девочка, ночью в темноте я чувствую, как течет время. Это поразительно, как летят годы. И мне уже 27, а если честно, то 33. Я строил из себя циника и скептика и притворялся героем Чехова. Скажите, есть ли на свете что-либо более отвратительное, чем этот дивный вечер? Я пожимал плечами и закатывал глаза. Кричал, что кто-то из нас двоих точно сошел с ума. Или я, или весь мир. А ты очень пыталась меня вытерпеть. Ты помнишь, как мы познакомились? Я подошел к тебе и спросил: «Девушка, мы с вами так давно не виделись». «Но мы ведь не знакомы». «И я о том же. Девушка, вас зовут не Люся?» «Нет». «Ну, это естественно. Вы на нее совершенно не похожи». Ты просто пожала плечами и стала ждать продолжения. Мы гуляли под деревьями, и я говорил замысловатые пошлости. «Слушайте, опасно быть красивой. Могут подумать, что вы дурочка». «Да, когда я гляжу на вас, я все забываю». «Но ведь вы женаты». «Это я забываю в первую очередь». «Почему мне так хотелось выглядеть светским львом?» «Ты подыгрывала мне. Ты говорила: не смотрите на меня так, я теряюсь». А я пробурчал: «Стоит мне отвернуться, вы потеряетесь еще быстрее». И мы опять бродили по городу, и опять строил из себя башляка. «Я вас люблю, но, к сожалению, без взаимности». «Ну и что? Я вас не люблю и тоже без взаимности». И тишина, только звук шагов. Она все про меня поняла. Потом деревья. Ее истинно черные глаза с желто-красным оттенком. И я злой. «Девушка, вам не говорили, что вы красивая?» «Я так и думал». Потом мы шли. Да, мы шли по какой-то дурацкой аллее, усаженной глупыми деревьями. «Знаете, — сказал я очень хочу сказать вам что-то очень важное». Ты нахмурилась. «Только не ври мне, слышишь?» «А, нет, тогда не хочу». Ты сказала «дурак» так тихо, что я не расслышал. Твои щеки расползались в улыбке медленно и торжественно, как занавес в большом театре. Я подошел к киоску и попытался загладить вину. «Ты хочешь шоколадку?» «Нет». Я немного подумал. «А две?» Ты громко фыркнула, но съела обе. На меня опять накатило. «Ты смешная. Я бы хотел прожить с тобой всю жизнь, если это, конечно, недолго». «Это как?» «Так, а ты думаешь, навсегда? Это надолго?» «Ой, извини, я сволочь. Я сволочь. Такая сволочь, аж приятно». И почему у нее обиженные глаза? Потом она резко поворачивает голову. «Хорошо, давай хоть секунду откровенности». «Давай!» И оба секунду молчим. И опять мы гуляем по улицам. Я вру, что люблю ее. Она то радуется, то огорчается. Радуется, что люблю, огорчается, что вру. Звенит трамвай. Я трогаю ее за подбородок. «Эй, я иногда говорю тебе правду». Она внезапно замирает. «А я иногда тебе верю. Вся проблема в том, что это обычно не совпадает». Мы гуляли. И одинокий трамвай печально звенел, грустя об отсутствии самых трамваев. А мы шли по улицам. Тени удлинялись, свет становился оранжевым. И я подумал, что пора наконец сказать что-то важное. А ты повернулась и сказала: «Мне пора на трамвай». И ушла. И все. Как будто открываешь ящик с игрушками, а там только песок и опилки. Песок и опилки.